Детская передача «Ломастер» создалась в студии, которая находится в городе Николаеве в 2013 году. Команда «Ломастер» — это совокупность очень ярких... Это жесть. Это ярких я выступаю как главный герой, ловкий мастер. Я здесь представляю этого человечка, который любит мастерить, узнавать что-то интересное из природы, который нам создал Бог. Команда Ломастер ⁇ это совокупность очень ярких личностей, и благодаря этому все наши креативные идеи находят свою реализацию. Мне очень нравится быть администратором программы Ломастера, потому что... Во-первых, это креативная команда, во-вторых, это работа с детьми. Они потрясающие, удивительные, непредсказуемые. Мы можем реализовывать разные идеи, и действительно находить какие-то новые интересные решения. И плюс ко всему поделки, куда же без них. Передача «Ломастер» создана для современного ребенка, и она отвечает основным таким требованиям. Она познавательная, эстетически привлекательная и показывает, как на практике можно реализовать самые-самые интересные идеи. «Ломастер» — это передача, которая заставляет любого человека, независимо от возраста, вспоминать свое, возможно, детство, самые лучшие эмоции и вспоминать, что он любит мастерить, потому что э, каждый взрослый, он действительно э, где-то внутри бережет эту нотку творчества. Я делаю анимацию для передачи «Ломастер». Это разные перечни, это разные рубрики, на которые вы видите. Нравится. Мне очень нравится моя работа, тем более, что я в детстве хотела стать актрисой. Это сбылась моя мечта. Мы всегда находим новые решения, новые идеи. С каждым сезоном мы улучшаем нашу передачу, добавляем новые рубрики интересные. Мы пробуем уже выходить на новый уровень, но, к сожалению, этого мало. Я горжусь вообще нашей командой. Они, используя всего лишь один аппарат, могут снять целый кусок передачи. Очень часто во время выездных съемок мы сталкиваемся с проблемой нехватки оборудования для записи звука. Мы не можем одновременно писать двух, трех и больше детей. Поэтому это очень затрудняет процесс съемки, приходится много раз перезаписывать микрофон, одевать одному, второму, третьему. Я не скажу, что я человек настроения, но все очень влияет. Обстановка в студии, какие-то проходят э, необычные события в округе, это очень может выбить колеи. И только благодаря молитвам, благодаря поддержке моих родных, моего мужа, всей моей команды, я собираюсь. И наши передачи, они яркие, интересные. Если бы у нас появилась возможность приобрести новую камеру, мы бы могли выйти на высший уровень. На целую запись передачи иногда уходит целый день вообще, круглый день. А мы хотели бы выйти на уровень, чтобы в день писать по две, по три передачи. И мне не хватает, например, увидеть ломастер уже не только в студии, а где-то еще и вне, за городом, в городе. И для этого нужны средства, как я уже сказала, и хорошее оборудование. Я очень благодарен Богу за такую возможность работать на телеканале Надея и заниматься именно детской передачей, потому что я очень люблю детей. Хотя у меня их еще нет, но будут. Я уже женат. Просто скажу, что будет э, еще э, транслироваться целый год, а я ухожу в декретный отпуск.